Видна работа Федерации баскетбола Украины, естественно, ее президента Михаила Ильича Бродского. Вот 30 мячей пятерки для самых младших. Э -э наша областная федерация, наши дети получили в подарок. 20 мячей получила детская юношеская спортивная школа номер 12. Мальчики и 10 мячей девочки областная США+. Плюс очень много календарей красивых. Ну, то есть есть стимул детям заниматься, есть чем заниматься. Очень хорошие мячи фирмы Молтен. Поэтому та работа, которая ведется Федерацией по популяризации, все-таки это и баскетбольные щиты летом, которые устанавливались во многих городах и областях. И в этом году и наша область получит. Мелитополь уже в том году получил, а теперь Запорожье и Бердянск, также и другие области. То есть есть стимул развивать баскетбол, есть популяризация, и я думаю, что это только на пользу пойдет нашей стране и нашим детям.